Цифровой профсоюз водителей, 2000 резидентов, более 20 тысяч долларов фонд. Присоединяйся, мы своих не бросаем. Всем привет, друзья! Так, я выгрузился. Замерз, именно что замерз. Замерз у меня нос. 3 градуса было с утра. И у меня пока тишина по заданию, поэтому сейчас как-то вырулить отсюда. И надо проехать, я здесь нашел неподалеку. Координаты у меня есть, где можно заправить баллон. Поэтому мы сейчас по-быстрому туда. Газом, в общем, облом вышел. Там заправочная типа станция такая, как офис. И она работает, оно работает только с 10 утра. Короче, я в пролете, но зато у меня магазин Lidl. И надеюсь, что там будет выпечка. Я хочу выпечку, у меня стоит чай, настаивается. Потому что я еще не завтракал. Вот, поэтому ждем задания и завтрака. Так, взял я вот такую вот пиццу себе. И я всегда беру вот такие вот с яблоком штуки. И еще мне здесь приглянулось вот такие вот небольшие пироги, так сказать. Возьму своего киселя. Шведский кисель. Вкусная штука. И клубничку. И, наверное, грейпфрукта надо взять. Африка. Ну, попробуем. Итак, на 27 евро у меня вышел вот этот вот пирог. 2 полупиццы, если их можно так назвать, 4 этих штуки, я не знаю, как они называются. 3 грейпфрукта, 2 литра киселя, огромный рулон бумаги. Я давно в Lidl хотел заехать купить его, потому что его очень надолго хватает. И теперь я купил Итальяно круассано. И еще я купил 3 пакета замороженной еды. Быстро и вкусно. В общем, заканчиваю сегодняшний день, потому что ничего интересного не будет. Дали мне обратно же из Хельмстада наш Тральхатен, в котором уже 10 раз я был, ДХЛ, и на Норвегию близкую вообще просто ни о чем. 20 этих выгрузок, я даже не читал дальше задания в районе Осло. Поэтому как-то так. Завтра посмотрим, что они там поинтереснее что-то будет у нас или нет. Вот такие у нас дела. Ну а я буду сейчас ехать, смотреть сериал и завтракать. Вот так. Все. Всем удачи.
Антибак-тахограф, датчик колейки – лучшие мобильные приложения для успешной и безопасной работы в дальнобое. Ищите в Google Play и App Store. Всем привет! Ну что, продолжаем приключения. Да, вчера, значит, почему я закончил день, то что действительно было все одно и то же. Приехал на ДХЛ, прохождение границы. Единственное, что у меня 6 выгрузок впаяли мне на загрузке. И вот сегодня будем мы их развозить. Но я уже в 3 местах вчера выгрузился. Но интересного вы ничего не пропустили. Ну и поэтому сегодня довыгружаюсь. У меня еще 3 выгрузки. И менеджер написал, что уже есть какое-то задание. Посмотрим, куда оно будет. И я надеюсь, что это не обратно на Швецию, а поедем куда-нибудь в Норвегию. В общем, посмотрим. А развожусь я сейчас, как и всегда, по традиции ДХЛа. Магазины садовых всяких там этих приблуд. Горшки, елки всякие. Я вчера приехал сюда вечером и увидел, что можно здесь постоять. Поэтому я выгрузился и спокойно отоспался. В общем, я могу только предположить, что каждый прицеп на этой логистике Кухельнагель привязан к определенному маршруту. И вот поэтому я сейчас на протяжении уже 2 месяцев, 1,5 месяца, как я поменял прицеп, у меня почти одно и то же происходит. Только вот 2 раза у меня были какие-то там изменения в лучшую сторону. Ну, сейчас посмотрим, что будет. Еще неделька, и если ничего не будет, и все-таки я подтверждю свою теорию о заговоре таком, то придется применить способ замены прицепа. Да, у меня такой есть козырь в рукаве. И я его, если что, использую. Значит, отвечу на комментарий. Был такой комментарий. Вот я снимаю будни свои, а что же происходит в выходные? Так вот, отвечу сейчас всем, что, ребята, я вот сейчас несколько недель снимаю каждый день, а все выходные дни я просто монтирую видео. Я это не успеваю. Я где-то в будние дни, начинаю уже монтаж или сборку хотя бы этих всех видео. Просто каждое видео это не один большой файл, это очень много, несколько, то есть, в смысле, из 2 камер, во-первых, и очень много коротких отрезков, которые я это все склеиваю, обрабатываю и так далее. Как могу, так обрабатываю, то есть. Вот, вроде бы неплохо получается. И поэтому у меня просто все выходные, вот последние, уходят только на один монтаж. Поэтому я ничего не делаю. Был у меня план на прошлых выходных пойти в горы, но, естественно, я только мог пойти тогда, когда у меня были бы готовы видео, они у меня не были готовы. Вот. Ну а так все уже сейчас. Вообще так, если в общем брать, выходные, когда уже приходит зима, прогулки какие-то могут быть. Где-то, например, что-то надо там подделать по машине. Я там даже не знаю, что там. Уборка элементарная, то есть убрался в кабине, приготовил еды, походил вокруг машины, там куда-то еще сходил. Если погода позволяет куда-то прогуляться, конечно, прогулялся. Вот. А так, некоторые, например, закрываются с пятницы и до понедельника вообще не вылазят из кабины. Я не знаю, что они там делают, я не знаю, куда они ходят в туалет, точнее, я знаю. Вот. Но я думаю, все прекрасно догадаются, куда они ходят в туалет. То есть, это жесть, когда я вот такое наблюдаю. А это я очень часто наблюдаю, такие картины. А тем более, когда я вижу молодых ребят, и когда вот так вот они проводят просто 2 суток в кабине не вылазя, вообще не вылазя, чтобы вы понимали, это, конечно, жесть. Я каждые выходные стараюсь становиться на стоянке
с удобствами. То есть, чтобы был душ, туалет, ну и то есть есть два таких выбора. Я могу заехать в душ, например, по дороге и стать в месте, где мне будет интересно, где я могу куда-то прогуляться. Либо же приехать на большую стоянку там, ну или небольшую, но главное, чтобы там были все удобства. Зимой еще, когда приходит уже зима, морозы, в некоторых машинах есть подключение к электричеству. То есть это мы подзаряжаем аккумуляторы. И в Норвегии стоянки, большинство стоянок, которые для грузовиков с удобствами, на них есть розетки. И вот еще тоже по этому фактору иногда зимой выбираешь стоянку, чтобы была розетка, чтобы ты мог подключиться к зарядке. Но мне в этом году повезло, моей фирме плевать вообще на все, им плевать на аккумуляторы, плевать на водителей в принципе, то у нас никаких зарядок ни на каких машинах вообще нету. Вот, поэтому здесь как-то, если хочешь, покупай за свои. Такая зарядка стоит в районе 200 евро. Ну, какой дурак ее будет себе покупать? Да пускай хоть она замерзнет и покроется льдом эта машина, я просто перееду в ближайший отель и не вылезу оттуда, пока мне ее кто-то не заведет, в случае чего. Вот и все. Также был комментарий, как крепить этот груз, чтобы, ну, когда ездишь так высоко, чтобы он не падал назад. Ничего здесь сложного нету, просто крепим по обычному стандарту. То есть, если у нас 30 тонн груза, например, и мы грузим, вот, например, ну, самое распространенное, что я гружу, это вот эти тюки с мусором, да, то мы крепим каждый. Последние ряды можно для надежности по 2 ремня кидать. Ну, то есть, зависит, какое количество ремней кидать от размера самого одного тюка. То есть они есть разных размеров. То есть есть, допустим, короткие, которые можно смело, ну, по одному ремню даже не париться вообще, то есть кидать, и ничего не будет, спокойно прижимать, никто никуда не денется. Есть огромные такие в длину, например, один тюк, он почти на всю ширину борта. То есть там прилично, да, там 3 метра он. Такие стоит крепить по 2, например, ремня. То есть, в принципе, чтобы было еще более понятнее, у вас должно быть закреплено ремень на 2,5 тонны. То есть 25 тонн, значит 10 ремней. Если у вас 30 тонн, значит у вас 12 ремней. И я вас уверяю, если вы хорошо это все зажимаете дело, значит, с мусором понятно, там нечего беречь, просто тянем, зажимаем, ужимаем, все, он никуда в жизни никуда не денется. Если мы везем что-то такое, что просто ремнем мы можем передавить, например, сломать, то, конечно же, мы используем уголки. И там в нескольких видео мелькали эти уголки, насколько, ну ладно, я как-нибудь уделю им отдельное внимание. Будем загружаться там норгипсом, например, каким-то, просто что не всегда можно снимать на загрузках. В общем, ну, я думаю, кто водители, всем понятно, что такое уголки. С помощью этих уголков прижимаем так же самое груз. То есть я при креплении груза не использую там никакой лом там или там монтировку, там пережимают, что-то перетягивают. Нет, это уже чересчур, это дичь. Единственное, в каких случаях можно использовать дополнительную приспособу, это при креплении металла. Когда везем болванки с России, с севера. Это в единственном случае, когда я реально перетягивал, постоянно перетягивал. Несколько раз в пути я перетягивал ремни с помощью монтировки. Потому что там грузят тебе 6 болванок, и эти 6 болванок весят 23 тонны. Они на всю длину прицепа. И, конечно, к этому нужно внимательно относиться. А так, здесь все, что мы поверх крепим ремнем, просто накидывая ремень и крепя, то сильнее прижимаем, и ничего у нас никуда не денется. Ну, а вот зимой, представьте, если вы мусор не закрепите, и вот у вас соскочит, как в моем
день, какой там был, день 2, как вот мусоровоз, этот щеповоз соскочил, да, 2 колесами, 3 там почти у него, так они в краешек немного взялись. И представьте, у вас не закрепленный груз, который под потолок. Ему хватает одного качка, то есть, чтобы его шатануло хорошенько, и вон ваш прицеп, вот прицеп соскочил немного, и он упадет на бок. И вот тогда уже это совсем другое, то есть этот груз весь 30 тонн разнесет этот весь прицеп в щепки тентовые. Кто будет за него платить? Я думаю, вы. Ну, в общем, следите за моими видео, то есть, и вы будете понимать, где я что креплю. Где что-то интересное крепить, что-то новое будет, я, конечно же, буду стараться это, ну, по возможности показывать. Если не будет получаться снимать видео, я буду хотя бы делать фотографии. Вот. Но пока у меня таких, как бы, все по стандарту вожу. Ничего такого сверхъестественного я не креплю. Еще был комментарий, значит, вождение грузовика по снегу, по дождю с разным весом. Ну, это, ребята, будем по факту давайте, да. То есть происходит у меня ситуация, там предгололедная, гололед, снег, скоро это все пойдет. И будем разбирать, как я управляю грузовиком, вождение, все по факту. Потому что так, я думаю, будет более всем понятно. То, что я сейчас тут наговорю, ну, это не очень будет правильно. Поэтому ждем. Уже я вчера смотрел погоду, то везде, почти на всех перевалах уже минус, ночами точно, и потихоньку идет снег. То есть, ну, сейчас начнет набирать обороты зима, и уже понесется у нас экстрим. Пока что еще отдыхаем. Поэтому можно вот посмотреть там водопадики, что-то там, горы, озера. Скоро все это покроется белым, и у нас будет все белое, все в снегу, все во льду. Так, я на подходе к 4-й выгрузке своей. И вот он, наш Плантасьен. И, как всегда, найти, где тут к нему подъезд для выгрузки. И вот она, стрелка. Надо ту женщину, которая там ходила, идти спрашивать, где тут, что тут. Так, отлично. Заехать я заехал, только теперь нужно обратно выезжать, потому что где-то там надо кругом что-то объезжать. Так, и что-то он говорил вокруг этого здания, сейчас вокруг Тойоты. Я так понимаю, здесь направо. Да, конечно, ребусы у них тут конкретные.
Вот у них стоял указатель перед магазином, но он вообще просто был вот непонятный, да, вот вы его видели, вот куда бы вы поехали. Не знаю, может, хватит. Ну, то есть система такая, что мне дали рохлю, и я палеты подвожу к краю прицепа, и уже он кара их снимает. Ну, с этими выгрузками, плантация, НДХЛ, везде почти одно и то же. Вот, кстати, собственно, наши уголки, с помощью которых мы крепим некоторый груз. И спросите, что за две канистры. А в них мы засыпем зимнюю посыпуху под колеса. Чуть позже. Ну, а мы продолжаем наш путь. И пока я выгрузился, уже прилетело мне задание. То есть мне еще в 2 местах сегодня нужно выгрузиться и загрузиться потом будет. Ну и задание, конечно же, не очень. То есть обратно в Швецию, но загрузка вроде будет через задние ворота, поэтому хоть что-то. Вот, ну а мы сейчас находимся в районе Драмена. Ну и вот мы как бы по кругу вокруг него и катаемся. То есть не забывайте, все ссылки я маршрут весь проложу, по точкам расставлю. То есть что я сегодня делал, где я там катался, где я был. Кому интересно, переходите, смотрите. Не забывайте писать комментарии с интересующими вас вопросами. Это очень важно для меня. Напишите в комментарии, как вам удобнее, как вам больше нравится смотреть за такой дорогой широкой и на достопримечательности вокруг, или же когда я еду по узким дорогам. Будет очень интересно мне узнать. И как всегда занимаемся поиском подъезда к выгрузке. Можно предположить, что в те ворота, да? А вот выгрузка варимоток по стрелке. Ворота, все как серьезно у них тут. Желательно, чтобы там негде было развернуться и задом потом отсюда выезжать. Я так думаю, что ворота не закрыты. Сейчас я вот это проверю. Ясно, самообслуживание. Как вам такое? Выгрузи сам, открой ворота сам. Ну, когда я буду выезжать, закрывать я их не собираюсь, это точно. Ну, я же говорю, разворот суперский. Никто меня не встречает. Ну, о чем тут можно говорить, когда я ворота сам себе открывал?
Минус еще одна, и осталась последняя. 45 километров мне до нее. Ну, а я тут вот пока выгружал и подумал. Я думаю, что через 2 года мы будем сами у себя принимать товар. Приводишь его на магазин, сам сканируешь, сам расписываешься и уезжаешь. А еще через 2 года мы будем вылаживать товар на полке. Как вариант. Почему бы и нет? Да, нам там будут докидывать там по 2 евро за эти процедуры все. Ну, то есть, чтобы уже полный комплект. Ты приезжаешь сам вообще на какую-то фирму, сам загружаешь себе прицеп, сам себе выписываешь документы на компьютере. Потом ты едешь так же само выгружаешься, сам подписываешь себе документы, разлаживаешь товар по полкам. И, как вариант, можешь еще даже продать что-нибудь в этом магазине. Все к этому идет, я так понимаю. Ну, ладно, это... Магазины плантация, у них такая специфика. В основном в этих магазинах работают тетеньки такие. Вот, и поэтому у них в короткое время выгрузка, в короткое время, то есть они работают с 10 там, до 2, до 3, до 4. Выгружать вас могут раньше, с 8 часов, например. Вот, но после 4 уже мало какие магазины вообще вас будут выгружать. То есть и они сами ж вот эти вот тетеньки садятся на погрузчик и вот вам дают эту рохлю. Ну и все, ты подтягиваешь. Ну, как вы видели, да, что я уже и сам на каре езжу иногда. Вот. Поэтому ничего особенного в этом нету. Хорошо, единственное, что вот этот DHL, именно который я для них вожу, то он легкий. Почти всегда. То есть, ну, это не особо сложного ничего не вызывает. Бывает, на эти магазины возим землю. Вот там вот, как мы заезжали, может, вы видели, стояли палеты. Это разного рода вот это вот почва, земля, ну я не знаю, как правильно называть, земля, но земля, в которую садят разного там класса она. Ну вот она, естественно, тяжелая. Но когда привозишь такую землю, то, естественно, тебя выгружают сбоку. Ты открываешь тент, и уже тебе сбоку выгружают. Палеты такие я по прицепу не таскаю. Ну вот. Это уже как бы не мое дело, что там работают женщины или не женщины, или старики. Это не моя задача. Надрываться я не буду. Подъезжаем уже к последней выгрузке по такой вот сельской местности. Ну и вот, обратите внимание, поля ухоженные, все аккуратное. Чем-то засеяно на данный момент к зиме. В Норвегии сельское хозяйство очень на высоком уровне, если учесть то, что у них больше процент земли, местности горной. Но только где-то какое-то поле, более-менее плодородная почва, она 100% будет засеяна. Ну, конечно, такой формат работы меня вообще ни разу не радует и не прикалывает. Ну, потому что это геморрой. Вот вы представьте, что ты просто загрузился куда-то, да, и на следующий день выгрузился. А что ты загрузился, загрузился, потом поехал 6 раз, еще где-то выгрузился, и потом еще и загрузился. Ну, то есть тут, если начать вдуматься в это, то, конечно, это лишь бы что какое-то. Конечно, проще всего и лучше, и в принципе я до этого так и работал. Это сейчас что-то у них там сломалось где-то, мне кажется, в компьютере. Или все-таки вот действительно это вот зависело от этого прицепа, что я поменял его. Что я начал ездить вообще просто непонятными какими-то методами. То есть раньше стабильно, ты заходишь со Швеции, делаешь 3 перевозки по Норвегии. То есть ты там неделю сидишь в Норвегии, а потом выезжаешь в Швецию, делаешь рейс. Сейчас же вот у меня почти всегда Швеция-Норвегия, Норвегия-Швеция, Швеция-Норвегия.
Ну, посмотрим. В общем, что будет через пару недель, когда уже начнутся снега везде идти. Потому что, когда начинают идти снега, большая часть публики из Норвегии выезжает и здесь не работает. Такие как румыны, болгары на своих этих двухосных машинах. Они прячутся, все, они пропадают, профессионалы эти. Вот. И здесь остаемся мы на трехосниках. Так, где-то здесь. Где-то здесь должен быть мой магазин. Пока я его не вижу. А вон вижу флаги. Плантации. Знака я никакого не вижу для выгрузки. Вот потом он выйдет, я стану вместо него под выгрузку. А у нас стоит кораблик в порту в Осло. Попробуем мы к нему поближе подъехать. Мне тут на заправку нужно заехать, поэтому мы постараемся его разглядеть получше. Color Fantasy, Color Line. Грузопассажирский это кораблик, который плывет на Данию. Итак, пойдем мы с вами заправимся. Вот наш аппарат, вставляем карточку и сразу ее вынимаем. Все, оно считывает информацию и мне будет ввести вначале километры. Я просто любые ввожу. И пин-код. И сейчас должно выбить. Да, у нас вторая колонка. Все, берем пистолет грузовой и в бак его. И пошло. Я буду только заправлять один бак. Итак, я заправился, и мне нужен чек. И скриф вот этот мы нажимаем. Это распечатка у нас. Все. Но это точнее еще не все. Мне нужно эти данные, сумму и литры вбить в этот самый. В мою программку Гидлита. Вот у нас есть тут контроль горючего. Я
Вбиваю страну, карточка какая была, тип горючего дизель. И вот, залито горючего у нас 540 литров. И, ой, не туда нажал. И оплачено 93,09 и 60 копеек. Все нужно вводить до копеек. — 93,09 60 копеек. И все, сохраняю. Вот все. Это моя обязательная задача. Так, ну а мы едем дальше. Вот, а у меня закончилась память на камере. Поэтому дальнейшие съемки сегодняшнего дня я продолжу на телефон. В общем, не хватает на неделю памяти всей информации, которую я снимаю. Поэтому нужно будет вечером мне перекинуть пару дней на компьютер. Здесь навигация не совсем корректно ведет. Я еду так, как я знаю. Она какими-то там кругами показывает ехать. И нам вот он, наш Бринг. И у меня есть информация, что около 42-й рампы там должен быть офис, я насколько понимаю. Что нам именно в этот надо будет офис. И я ищу 42-ю рампу, я ее вижу, она в самом конце. И где-то здесь я сейчас припаркуюсь и пойду в офис. Я иногда просто от происходящего в шоке. В общем, искали 2 часа груз. Они его просто потеряли на складе. Но это ладно. Нашли груз, правдами, неправдами. Значит, 30 палет. На палете по 2 бочки с опасным грузом. Я не знаю, что это за груз. Возможно, это просто масло машинное. И оно как бы попадает под 3-ю категорию опасности. Мне дали электрическую рохлю. Такую конкретную, профессиональную, на которой они сами катаются. Она очень скоростная. Вот, и типа грузи. Ну, окей, ладно. Я и не против покататься. Все отлично. Но, скорее всего, я предполагаю, что это чувак, который должен был меня грузить, он просто спрыгнул со своей работы и переключился на меня. Мол, ты сам неплохо загрузишь. Вот, короче, я все загрузил. Я говорю, все, окей, я загрузился, давайте документы. А у нас нет документов. Я думаю, прикольно. Ну, это было очевидно, и я уже с таким сталкивался. Сильно они меня не удивили, но единственное, что меня удивило, конечно, что груз-то опасный, и документов на него у меня вообще нет. Ну, мое дело-то небольшое. Написал я менеджеру, что документов не дали вообще никаких. Но он мне написал, что документы будут в экспедиции на границе, в ККХ. Вот я себе и выцарапал сам ЦМР-ку. Я не указывал, что это опасный груз.
Знаки я не открывал тоже, чтобы не привлекать внимание. Ну и теперь надо проскочить до границы. Поэтому работаем. И я уже на границе. Норвегия, Швеция. И сейчас вот мне в этот вот КГХ надо будет идти, чтобы мне там сделали документы. Это экспедиция. И потом сюда, на таможню. Ой, ну вот и закончился мой денек сегодня такой. Вышел длинный. Уже 12 часов ночи. Я стал на стоянку. Завтра до выгрузки 80 километров. Успешно я еду со своим АДРом. На границе мне немножко потрепали нервы таможенники. В плане того, что я ждал, сидел около 45 минут. Это вообще первый раз у меня такое было, чтобы я долго так ждал. Что-то у них там в системе не сходилось. Вот. И я просто сидел, не понимал, из-за чего это все происходит. Вот. Но все же мне все, декларацию выдали, и нормально, я счастливый поехал дальше. Вот. Поэтому завтра что нас ждет? Какая будет загрузка? И куда? Скорее всего, Кока-Кола, но посмотрим. Вот. И интересно, что сейчас, как везу эти бочки, они не полностью заполнены. И в итоге ты едешь, как на качелях. Тормозишь где-то на кольце, тебя начинает шатать. В общем, ну, конечно, это усыпляет по дороге такое движение. Вот, ну, нормально, в общем. Отработал я неплохо так. 9:30 у меня вышло время вождения сегодня. Вот такие вот дела. Ну, что ж, все, всем удачи. До завтра.